Апчхи! А вы правильно чихаете? Чихание – это важный защитный механизм организма, обладающий непреодолимой силой. Скорость потока воздуха при чихании составляет 120 км в час. И если во время чихания закрыть рот и нос, то весь поток направляется внутрь человека. Это может привести к евстахииту или увеличению внутричерепного давления. Как правильно чихать, мы вам расскажем. Не нужно полностью закрывать носовые ходы, достаточно неплотно прикрыть нос салфеткой, которую впоследствии необходимо выкинуть, или чихнуть в сгиб локтя, дабы избежать распространения патогенной флоры. Лучше всего использовать одноразовые платки, это самый оптимальный вариант. И не забывайте соблюдать социальную дистанцию 1 метр, согласно рекомендациям ВОЗ. Теледоктор 24. Будьте здоровы!